Мне, наверное, повезло во многом, да, потому что люди, с которыми я работаю, мои партнеры, они часто в большинстве своем они мужчины, но мне везло, потому что я не чувствовала дискриминации от них. Я чувствую скорее настроение и там, в других компаниях иногда вот занимая высокую позицию руководя украинским офисом в нашей компании, я вот буквально недавно слышала от своих коллег в других офисах, что а у нас у нас просто руководители других страновых офисов мужчины. И мне коллеги говорили, ну ты же понимаешь, с тебя спрос будет выше, потому что это мужское общество. Поэтому откровенно говоря, женщине в таком мужском обществе нужно стараться больше, потому что требования выше, потому что среди сильных мужчин ты должен как-то вот быть настолько сильным, умным, успешным и стараться, чтобы вот эта прерогатива оставалась за тобой. Мужчины, они люди больше. Э да, которые воспринимают и принимают решения разумом. Женщины более эмоциональны, поэтому иногда принятие решений женщины не совсем понятно с точки зрения да, с точки зрения мужчины. На основании чего женщина делает те или иные поступки, да, и принимает те или иные решения. Поэтому в бизнесе иногда вот эмоции они мешают работе с одной стороны, а с другой стороны женщина это всегда украшение любого коллектива. Если там мужчины, да, или если там женщины, но без женщин никогда. Женщины с маленькими детьми, с одной стороны, да, у них есть, скажем, такие минусы, то, что действительно ребенок болеет, и женщина может, да, как бы находиться на больничном по уходу за ребенком. С другой стороны, как правило, эти женщины, они более... Да, они привыкли ценить свое время, соответственно, чужое время, и они, как правило, более эффективны. То есть у них есть дополнительный мотивирующий фактор. Если такая женщина пошла на работу, значит, или ей нужны деньги, или она просто не может э, да, уже находиться по каким-то причинам дома. То есть ей или скучно, или как бы ей необходим социальный статус, социальная реали реализация в обществе. И такие женщины, они, как правило, более целеустремленные, потому что они понимают, что нужно сделать работу, вот, а есть еще работа дома, есть еще ребенок, есть еще муж, есть еще семья, и нужно этим заниматься, и, и все нужно успеть. Приведя... Контакт с порядка порядка 400 или 500 предприятий, наверное, мы обзвонили, и многие именно мужчины руководители, только услышав тему семинара, сразу говорили, что им это не интересно. Это, конечно, грустно, но это так. Очень хочется надеяться на то, что эта ситуация будет постепенно с годами изменяться. Но как результат сегодня на нашем семинаре большинство руководителей присутствующих, и это женщины. Требования большинства женщин ниже в плане зарплаты, чем требования большинства мужчин. То есть где-то на подсознательном уровне а, женщины согласны пойти на меньшую зарплату. Но это, к сожалению, сложившиеся стереотипы, которые идут, наверное, где-то можно смотреть назад, на столетия назад, когда женщине традиционно было отведено место на кухне, а мужчина традиционно работал. И, естественно, в 20-21 веке подобные ситуации существенно изменилась, но для того, чтобы изменить стереотипы, к сожалению, требуется больше, чем одно поколение. В Британской радио в Украине у нас работает более 76 человек, среди которых у нас есть и британские вчители, и американцы, и австралийцы, и украинцы, и люди. То есть мы, скажем, когда мы берем на работу людей, то мы всегда зазначаем, что мы работодавец с разными возможностями. Якщо людина основне, що повинна людина зробити для того, щоб попасти в британську раду, це мати певні знання, скажімо, це англійська, російська, українська мова повинні бути, і знання по тій спеціальності, на яку ми набираємо. Тобто, якщо чи це людина похилого віку, чи це молода людина, чи це людина, скажімо, чи це жінка, чи чоловік, ми для нас це не має значення. Для нас що для нас має значення, це готовність працювати, вміння працювати і вміння принести щось нове для того, щоб організація ну далі виконувала свої цілі. Є послуги, які ми пропонуємо, скажімо, для дітей. Є медмедична медичне страхування, яке дуже Передбачається, що роботодавець оплачує нам дітей. Ми запрошуємо на різдвяні свята для того, щоб діти познайомилися з місцем роботи, де працює тато, мама. Ми їх запрошуємо на інші. Ми створюємо для дітей якісь інші вечірки, ну, скажімо, такі свята дитячі. Батьки можуть мати, ми називаємо це flexible hours, тобто такі робочі години, які можна домовитися, скажімо, прийти на роботу не в 9, а в 10 чи в 11, в залежності від того, як Людині це зручно, але з тим, щоб людина відпрацювала повній робочий день 7,5 з и годин і виконала те завдання, яке перед ним стоїть.